Всем привет, с вами Андрей. Сегодня будем играть в Майнкрафт. Буду продолжать играть. Как видите, свою диспетчерку продолжать. Я, как видите, установил себе текстурпак и построил дом. Я сколько там это, ресурсов когда а, добывал было лишнее, чтобы сделать топор. Немного ресурсов накопал. И много дерева очень потратил. Очень много, говорю. Как видите, Делала перед как три кирки железные там, как видите, еще три железа осталось. Ну сейчас я пойду в шахту. Как видите, я себе полз верстаков взял. Сейчас пойду в шахту я. Сновлю факела. Все такие ну, покопала. Вам, наверное, будет скучно смотреть, как я просто копаю. Я поставлю на паузу, найду какие-то ресурсы и вернусь. Как видите, я нашел медную руду. Немного ее. А и железный кирка теперь буду использовать. Чтобы этот очень часто не ходить мне в шахту, я хочу сделать карьер. Я хочу ее в этой серии сделать, только мне хотел бы сделать, только мне нужны алмазы, а для него нужно целых 11 алмазов. Сейчас посмотрю, посмотрите, что мы. Смотрите, алмазная кирка, алмазный шестерни, для алмаз шестерни нужно алмазы 4. Мне нужно 11 алмазов. Что чем я копаю? Оставляю сюда факторы. Ну, сейчас продолжу я копать. Ставлю на паузу. Так, я вернулся. Как видите, я урановую руду нашел. Эта руда нужно... Ну, сейчас покажу. Ну, сейчас. Английский язык у меня включен. ура. Видите, как урановый из урана и блок с него делать ну тут же нужно стержень урана сделать для этого, чтобы ну, чтобы запуск это ура топливо выходит это когда ядерный реактор там складаешь схему и урановые эти стержни ставишь и в схему выходит запускаешь и очень много энергии дает ну лучше конечно с плутония это все делать только плутоний очень его Ничего, э, тяжко добыть его нужно делать с материи. Я бы еще с одного я забыл с чего-то. Ну, я буду продолжать копать. Увидимся сколько. Я еще нашел оловянная руда. Знаешь, с другого мода оловянная руда. Но смысл в ней нет, нет только слитки в, в другом цвете, и, а все равно используется так само. И здесь прямо на этом месте было еще два урановых, две урановые еще э, истинный кварц. С нее с этого кварца можно крафтить. Ну, кирки можно, меч. Ну, инструменты с него можно крафтить. Я думаю, что в этой серии мы найдем алмазы, хоть бы, хоть бы один, или хоть бы половину, сколько нам нужно. Видите, я на какой-то, кстати, на 20-й, мне еще нужно немного прокопаться, то я буду копать и искать алмазы, а вернусь, когда найду алмазы. Угадайте, что я нашел. Угадайте. Прям только я, я поставил на паузу. Я нашел алмазы. Только я случайно один выкопал. Видите, сейчас забудем. Алмазы. Только четыре алмаза. Не пять алмаза, неплохо. редстоуны еще. Ой, Пи, Ай, Женька в кубик я алмазов. А еще бы 6. Ну, Ну, хоть нашли. Это неплохо. Он очень нужен. О, серебряная руда нашел я. Первый раз ее нахожу. Честно вам говорю, первый раз я нахожу серебряную руду. Понятно, что она серебряная еще от нее как сказать свет отдается о еще угля нашел о еще серебряная руда я нашел алмазы вы думаете что я буду их сейчас тратить конечно я сейчас их не буду тратить мне бы еще найти алмазы это я сделаю карьер О, еще серебряная руда. Еще серебряные? О, а сколько уже? Серебряные руды у меня. Стоп, Где она? Оловянная, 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 серебряная, да. Спасибо Ну, слышите, я говорю честно. Я только ставлю на паузу, копаю два блока и алмазы просто алмазы. Ну все, я ставлю на паузу. Один, два, три. И вот я нашел золото, как вы видите. Его как видите, немало. Сейчас добуду его. Надеюсь, что что я нашел и золото я нашел Я алмазы сейчас я буду сперва золото и Redstone. И у вас еще попался. так Да, неплохо. Да, мне везет. Сегодня. Видите, сколько у меня алмазов? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Э, У вас такое бывало, 12 алмазов. У меня никогда. Знаете, что я сейчас делаю? Сколько мне алмазов? 17 алмазов. Сейчас я набуду свинцовый дом. Вы не угадайте, что я сейчас сделаю. Я сейчас сделаю. Да, вы так и подумали. Я сейчас сделаю карьер. Сейчас я поставлю на паузу. Скоренько выберусь в дом свой и вернусь. Так я вернулся. Угу. Да, я сейчас ставлю золото плавиться. И сделаю еще одну печку, я. И две вот сделаю. Так, сюда поставим. Не плавится хайменная вода. сюда поставлю ее. Переплавится половина. Меньше. 18 руды переплавится. Что меня? Все в Так, золото. Так, мне нужно делать шестеренки. Сколько там нужно шестеренок пускать? Кары. Карьер. Нужно. Ого, сколько шестеренок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 шестеренок. Мне только на 2. На 3. Так, еще возьму 4, Четыре, пять, шесть, семь. Семь, деревянных меня. Это деревянные. Сейчас сделаю каменные. Так, да, мне так кажется, пожалею, что здесь будет мало. Так, Uh -huh. я же а здесь так еще я один два три один. так пока это вес короче золотые так. так один два три четыре один два три четыре, один, два, три, четыре. 1 2 1 2 3 4 1 2 3 4 Да, у меня есть алмазы Сейчас сделаем стирку алмазную Алмаз сюда положу что ничего что-то вен Так, еще две железные. Подождите, один, два, три. Три железные, пять нужно железных. Одна есть. Жилье. Три, четыре. Так, полтора есть. Мне нужно железо. Да, ты... Так просто на мне. Так, железный сейчас сделаю. Золотую. Что выходило мне? Один. Два... Ой, не хватает два железа. Фух, хватает все. Можно успокоиться. Как повезло мне. Не нужно мне шесть сделать девяти. Две. Окей. Ну поршень сделать. Сейчас я поршень сделаю. Так все у меня, есть один два. 1, 2. А, мне нужно стекло. Подожди, я А у меня инвентарь заполнен. Моя боженица, русики. Все, я это сделал Так, железо мне наплавилось. Так, один, два, три, четыре. Почти угу. карьер. Карьер. Чтоб мне не помениться, я такой сделаю. алмазные шестерни. Вот Без золотые. карьер у меня есть это хорошо что у меня есть карьер теперь нужно сделать двигатель ну, нужно мне стекло а куда зашел так нужно еще сделать один два шестерные деревянные один два три четыре один два три четыре один два здесь поршень Здесь тепло. И здесь этот пятер. Еще сделать нужно 4. Да, 4. Метки делаю. Ай. И 4. И сделаю. Не получится мне опять сделать. И метки получается. Двигатель, еще что не нужно сделать мне рычал сделал я все ходи на а у меня нету кровати так я сейчас поставлю на паузу скоро так побежу этот э -э ну овц убью сделаю кровать потом вернусь все, я вернулся. Так, ставлю здесь кровать и посплю. Все. Я это сделал, поспал. Хожу на улицу. Сейчас я буду думать, где-то это карьер поставить. Так, здесь у меня нафта, да? Да, нафта черное золото. <laughs> ну, нет не, здесь не хочу я ставить. Так, сейчас посмотрю на мини-карту. Можно было бы здесь поставить, здесь как-то плоско. Ну, здесь поставлю. Вот ну, здесь все-таки поставлю. А, мне нужны еще трубы. Ну вот я так думаю, сделаю это все, поставлю в карьере в следующей серии. Ну, ставьте лайки, подписывайтесь на канал за мою везучесть. И всем пока, до новых встреч.